Приветствую, друзья! Несмотря на погоду и различные обстоятельства, мы видим, что в Артемовске продолжается самая настоящая мясорубка. И туда натовские войска вынуждены перебрасывать с других направлений все больше и больше подразделений. В общем, ситуация на фронте выглядит примерно вот так. Ну а вот под Артемовском ситуация примерно следующая. Как только подразделения натовские лишаются 70-80% личного состава, то это подразделение выводят на переформатирование, там дополнительную ротацию и наполнение живой силой, ну а заводят новые. Бои там идут крайне интенсивные. По данным фотографиям, которые приходят практически каждый день, можно, конечно, примерно оценить интенсивность боев, и мы видим, что там уничтожается просто в сутки реально сумасшедшее количество различной военной техники натовской. Уже можно предположить, что до атаки союзных сил с территории Беларуси по Западной Украине битва под Артемовском она будет реально ключевой на начало зимней военной кампании. Примечательно, что уже с нескольких камней источников пришла информация о том, что ни под каким соусом, ни за какие деньги заграничные наемники, особенно польские, не хотят ехать на Артемовское направление, потому что там уже столько заграничных наемников полегло, что эта вся информация уже дошла до их условно побратимов, и они уже, собственно, не горят желанием отправиться к Бандере. Поэтому туда сейчас посылают, конечно же, подразделения территориальной обороны и все, что условно под руку Генштабу Зеленского попадется. Уже зафиксированы даже случаи, когда заграничные наемники подразделениями начинают платить вышестоящему командованию для того, чтобы им нашли кусочек фронта там, где особо не стреляют. И только чтобы не рядом, где-то возле Артемовска или Солидара. С учетом накала боевых действий, конечно, генералитет натовский делает соответствующие выводы и начинает вводить через своих марионеток Зеленского и Залужного ужесточение наказаний за отступление, за оставление позиций и так далее. Особенно натовских генералов тревожит количество дезертиров в вооруженных силах Зеленского, и поэтому, конечно, дезертирам сейчас будут максимально увеличивать различные наказания, вплоть до расстрела. Подобные приказы «запрещено отступать» или что-то в этом роде вводил Гитлер, когда уже немецкие войска вынуждены были постепенно бежать и оставлять позиции. И вот мы видим, что история условно идет по спирали и повторяется. И там действительно сейчас очень много позиций оставляют вооруженные силы Зеленского. И, конечно, это очень печально сказывается на планах Пентагона. Поэтому для того, чтобы бегство не было таким стремительным, мы видим, что вот уже новость есть о том, что увеличат аж на 37% количество денег, которые заработают солдаты Зеленского. Но тем не менее, даже такое увеличение это несопоставимо с зарплатами польских, там, румынских, американских, немецких и прочих наемников, потому что они получают в 5-10 раз все равно больше. И поэтому все равно мы видим несправедливость, когда пушечное мясо солдат Зеленского кидают в самое пекло, у них риск выше и они получают меньше. А вот у наемников, которые могут выбирать, идти им или не идти условно в атаку, у них получается риска меньше, а зарплата в 5-10 раз больше. Также заграничные наемники умеют читать различные новости и видят вот такое практически ежедневно. В данном случае это польский наемник, который погиб недавно, но не обычный польский наемник, это сыночек польского олигарха, который хотел приехать пострелять в русских, ну и что-то пошло не так. И теперь уже, как говорится, он уже общается с Бандерой, можно сказать. Больше информации по этому поводу у меня, конечно, в телеграм-канале, ссылка в описании и первым комментарием под видео. Тем не менее, учитывая события, которые сейчас в мире происходят, я все-таки своим подписчикам рекомендую всегда иметь альтернативную специальность. И искусственный интеллект это очень и очень перспективное направление, потому что раньше, вот 10-15 лет назад, искусственный интеллект только-только вот обучали играть в шахматы, а сейчас без искусственного интеллекта не обходится даже социальная сеть. Сегодня искусственный интеллект в виде нейросети уже может писать музыку, уже может писать картины и много-много чего интересного. Специалистов, которые разрабатывают нейросети, называют дата-сайентисты, и они ценятся не только в Российской Федерации, где средняя зарплата таких специалистов 250-300 тысяч, а и, конечно же, за границей.
Причем данной профессии можно обучиться без каких-либо подготовок и спецобразования в онлайн-школе Skill Factory, потому что там есть прекрасный курс, называется Data Scientist. На данных курсах вы будете решать задачи реальных заказчиков, и здесь, получается, по факту прохождения курса у вас уже будет некое портфолио для будущего трудоустройства. Ну а в карьерном центре при школе Skill Factory вам также помогут оформить правильное резюме и подготовиться к собеседованию. С учетом того, что вы смотрите мои видео, с причинно-следственной связью и логическими цепочками у вас все в порядке. Поэтому, в принципе, профессия Data Scientist — это хорошая история. Интересно, что данные курсы комбинируются с мини-курсом английского языка для того, чтобы освоить профессию было еще проще. Ссылку на онлайн-школу Skill Factory я оставлю в описании первым комментарием под видео, с учетом того, что там до конца декабря действует скидка в 50% по промокоду Василец. А тем временем командующий вооруженными силами Зеленского Наев сделал заявление, конечно, в западной прессе уже по традиции, и заявил о том, что возрастает угроза со стороны Беларуси и атака на Западную Украину. Это не просто слова, а это то, что грядет. И не спрашивайте меня, почему к западным журналистам Наев ходит в камуфляже, в бронежилете, и все это происходит в Киеве, а он также, получается, кого-то там опасается, там, артналетов там и всего остального. И это, я думаю, что просто такой антураж, потому что все-таки стилисты и политтехнологи натовские, они все-таки ему сказали, что ему всегда нужно ходить в камуфляже, в бронежилете, в каске, ну и выступать перед западными СМИ только в таком амплуа. Это уже, можно сказать, украинская традиция, потому что, как известно, после 2014 года депутаты в Верховной Раде даже сидели в камуфляже для того, чтобы, знаете, там где-то скрываться между сидениями и кнопочками для голосований. Но если командующего Объединенных сил Пентагон гоняет к западным журналистам в Киеве, то вот Зеленского мы видим, что уже пригнали даже в Артемовск для того, чтобы он там провел в подвале фотосессию с военными натовскими. И вот в таких вот элементарных мелочах можно опять же увидеть, что зависит от Зеленского, а что зависит, например, от Путина. Вы представляете, чтобы Сталин бросил все и приехал куда-нибудь, знаете, на самую-самую передовую у Красной Армии посмотреть там, где там какие войска. Конечно, не представляете, потому что у Верховного Главнокомандующего совершенно другие задачи, и Верховного Главнокомандующего реального. Его, конечно, охраняют как зеницу ока, и такой риск неоправданный, это безусловно, вот никто бы на это не пошел. Но с учетом того, что Зеленский просто фунт, а все главные функции выполняют в Пентагоне, там где-то за океаном, то в качестве пиара можно, вот знаете, вот свадебного президента послать даже в Артемовск, хай покрасуется. Если передвижение Путина отслеживают в режиме реального времени все разведки западных стран и, конечно же, дают указания своим спецслужбам, чтобы сделать максимально все для того, чтобы уничтожить российское руководство, то вот в отношении Зеленского даже смысла за ним нету следить, потому что от его решений реально ничего не зависит. И если там условно пришибут Зеленского, то поставят Залужного и будет точно так же управлять, как и Зеленским. Поэтому даже смысл ракету тратить на этого персонажа, но это весьма риторическая история. Как мы видим, руководство Российской Федерации это прекрасно понимает и знает, что если и бить вот так вот на упреждение, то это надо делать по Лондону и по Вашингтону. А это чревато Третьей мировой войной и ядерной зимой. Поэтому видим вот такой вот гибридный конфликт, который и войной назвать нельзя. Тем не менее, градус конфронтации между западными странами и Россией сейчас такой, что до ядерной войны реально осталось очень и очень недолго. Вот, например, западные страны сделали очередной теракт на газопроводе Уренгой-Помары-Ужгород. И мы видим, что взорвали газопровод. И в ответ, конечно, мы видим, что Российская Федерация также нанесла удар по Харьковской области, по, опять же, объектам Нафтогаза. И по этому поводу Нафтогаз уже развел целую истерику с вопросом «А нас-то за что?». Ночью с 19 на 20 декабря войска РФ нанесли ракетный удар по объекту нефтегазовой
газовой инфраструктуры «Нафтогаза» в Харьковской области. Об этом сообщил глава компании Алексей Чернышов. Люди не пострадали, но возник масштабный пожар, который тушат до сих пор. Ущерб будет оценен позже, после завершения работ спасателей. Скорее всего, здесь идет игра с точки зрения выполнения обязательств по контрактам, потому что Соединенные Штаты Америки крайне заинтересованы в том, чтобы в Европу российский газ не попал под любым предлогом. Мы видим, что вот такие вот удары по газотранспортной системе в России, это в первую очередь удар по Европе, и чтобы Россия была той стороной, которая не исполняет свои обязательства по контрактам, а там, естественно, штрафные санкции крайне жестокие. И сейчас мы видим, что если вот так вот уже начинают взрывать части газопровода российского, то вот так уже могут ракеты прилетать и по украинской части газопровода, и тогда уже вопрос с контрактом, он подвисает в воздухе, и нужно разбираться, кто там прав, кто виноват, а это уже, как говорится, процедура на годы. С учетом того, что поставки газа сейчас российского продолжаются в Европу, мы видим, что все-таки Российская Федерация в стратегической перспективе рассчитывает на то, что Евросоюз отколется от Соединенных Штатов Америки и станет постепенно суверенной вот такой вот территорией, суверенным объединением. И, естественно, сейчас Российской Федерации, судя по действиям, опять же, в отношении газотранспортной системы и нефти, там, добычи, и нефти, там, переработки, то мы видим, что невыгодно Российской Федерации, чтобы экономика Евросоюза сейчас просто полетела в тартарары, и поэтому делают это очень и очень дозированно. Судя по всему, Российская Федерация хочет медленно и системно показать каждому крупному европейскому бизнесу о том, что перспективы с Соединенными Штатами Америки у них не будет никаких, а вот с Российской Федерацией будет совершенно другая история, и поэтому очень дозированно просто уничтожают экономику Евросоюза, с возможностью все-таки отказа от Соединенных Штатов Америки и уже нормализации отношений с Россией. Причем сейчас мы видим, что Соединенные Штаты Америки ярко дают понять любому бизнесу в Европе, там, крупным компаниям, о том, что американский газ будет в 3-4 раза дороже в Европе. Ну и, конечно же, все остальные энергоносители. Ну и, конечно, это, мягко говоря, европейский бизнес, там, европейские эти семьи, там, мягко говоря, это не устраивает. И поэтому сейчас идет очень серьезное противостояние внутри этих очень масштабных геополитических блоков. А в это время прошла первая встреча представителей вооруженных сил Зеленского и различных там омбудсменов Верховной Рады Украины с родственниками пропавших без вести солдат Зеленского. А таких, как мы знаем, сейчас очень и очень много тысяч. И эта история примечательна тем, что, конечно, правду всем этим родственникам никто не скажет, потому что сейчас пропавшие без вести, это можно сказать, что люди, которые разобраны на органы, потому что объективно сейчас по новому закону, который Зеленский подписал 5 января, без запрета конкретного от человека, который должен его заранее написать и отдать какой-то там реестр Минздрава, его, собственно, могут уже разбирать на органы те люди, которые, собственно, зафиксировали факт его гибели. А с учетом пропавших без вести и людей, которых типа нельзя опознать, то это очень просто, знаете, золотая жила для всех черных трансплантологов. Именно поэтому в Украине очень много пропавших без вести и очень мало реально погибших в бою. В свою очередь, генсек Организации Объединенных Наций Гутерриш заявил, что все-таки он видит перспективу того, что конфликт может как-то сам по себе рассосаться в 2023 году, и выразил надежду на то, что все-таки война может теоретически скоро закончиться. Скоро это в его понимании полгодика-год. На это моментально отреагировал премьер Британии Сунак и заявил о том, что на условия России по денацификации, по демилитаризацию ни в коем случае соглашаться нельзя. И погрозил пальчиком и сказал, что если вдруг кто-то в колониях будет все-таки склоняться на сторону России, то тогда, получается, всех вот этих вот персонажей непослушных Сунак накажет. Конечно же, через Британию и Соединенные Штаты Америки. В первую очередь, такие обращения адресованы конкретно европейским странам, которые во многом сейчас находятся на неком раздорожье, потому что объективно многие европейские страны уже устали терпеть англосаксонское иго и выплачивать дань различными способами и Евросоюзу и так далее. И поэтому очень многие сейчас хотят
от всех вот этих вот оков колониальных все-таки освободиться наконец в 21 веке. Ну а вот в Молдавии в это время вообще идет очень комичный процесс, потому что там официально заявили о том, что они опасаются, что Российская Федерация захватит Молдавию, вторгнется в нее и так далее. И все эти заявления делаются на фоне того, что там закрыли 6 оппозиционных телеканалов, там сажают оппозиционных политиков в тюрьмы, и все-таки режиму Майя Санду сейчас нужно хоть как-то показать, что, мол, есть какая-то угроза, и если ее нет, то ее как минимум надо придумать, и вот этим занимаются очень серьезно в ее правительстве. Ведь, как известно, угроза может появиться только в том случае для Молдовы, если все-таки Майя Санду решит полностью сыграть на стороне натовских стран и предоставить территорию Молдовы под атаку на Приднестровье, там где находятся российские миротворцы. И если так случится, то тогда уже, собственно, последствия не заставят себя долго ждать. Ну и напоследок забавная новость о том, что пылесосы iRobot компании все-таки оказалось, что фотографировали своих вот владельцев и, ездя по дому, делая уборку, все-таки делали массу фотографий и отправляли на стороннее приложение. Таким образом, получается, шпионили за своими хозяевами. Так что, если на вашем пылесосе есть какая-то камера, то я рекомендовал бы ее все-таки на всякий случай чем-то заклеить, чтобы, собственно, ваших фотографий в пикантных позах и в пикантных местах не появились где-нибудь в дата-центрах крупных IT-компаний. В общем, выводы делайте сами, а также не забывайте подписываться ко мне на телеграм-канал, потому что там всегда можно гораздо больше информации вам интересной предоставить, нежели здесь на ютубе, потому что тут есть ограничения, а в телеграме их особо нет. Ссылка на мой телеграм-канал в описании первым комментарием под видео. До скорого!